В главной украинской святыне, настоятель этой самой святыни, Киева печерской Лавры, отец Павел выключил руки журналистки и в конце концов вырвал у нее мобильный телефон. Это буквально вчера сталося, так? Ну, на самом деле все произошло в понедельник, еще днем, в районе верхних пещер Лавры. Журналистка из издания, журналистское издание Корреспондент, Ксения Карпенко, пыталась взять у владыки Павла комментарий для статьи о том, сколько все-таки, какие доходы есть у церкви. Вот, собственно, фотографии инцидента мы видим прямо сейчас на экране. По версии журналистки, владыка ей грубил, а потом начал выкручивать руки и забрал мобильный телефон. А вот сам Павел утверждает, что журналистка начала первая. Она дерзила, организовав с коллегой-фотографом информационную атаку против лавры. Чистое мракобесие, не иначе. Наталья Кравчук, вот которая, собственно, и сняла эти все картинки, это фотограф издания, она все это выложила соответственно в сеть. После рукоприкладства журналисты дождались милиции, обе написали жалобы на батюшку в МВД. Это самые так? Эти девчата? Да, да. Вот собственно видим, как они пишут эту жалобу. А вот собственно сам Владика решил жаловаться выше. На официальном сайте Лавры сейчас я его находил. Ось а, в вот видим, да? Так. Очередная так, информационная так. атака на Лавру. Так вот, написано, что на официальном сайте Лавры митрополит Вышгородский Чернобыльский обратился к президенту и писателю Верховной Рады с просьбой принять меры против, цитирую, безумных журналистов. Дальше цитата. Павел пишет. Во время богослужения две журналистки ходили вокруг храма и спрашивали обо мне, о моем помощнике. Затем они ждали меня под домом, когда я возвратился после службы. Одна из них с фотоаппаратом на расстоянии сфотографировала меня, вторая снимала на камеру телефона и скрытую камеру. Журналист задал мне вопрос. Скажите, откуда церковь берет деньги? Я Ответил, что неуполномочен от имени церкви, обсуждать с ней эту тему. Тогда журналистка заскочила в мою машину. Хотя на самом деле говорят, что она пыталась туда заскочить для того, чтобы отобрать свой телефон. Uh -huh. а, возвращаемся. Я старался препятствовать этому, вследствие чего она исцарапала мне руки. Затем она стала драться, потому мне пришлось вызвать милицию. Крайней дерзостью после всего случившегося стали слова журналистки, обращенные ко мне. А где ваше смирение? Если у нас творится такое беззаконие, нужно наводить порядок. Заключил... А настоятель Киево-Печерской лавры. Так вот, вот сейчас я... попробуем позвонить самой Ксении по скайпу, видеозвонок, Ксения. Давайте все-таки дізнаємося с первых уст, як кажуть. говорят, что правда все это, действительно, як как на мне это, очень большой скандал и очень неприятный скандал О. Церковного... Доброе утро, Ксения. О, вы хотите... нас слышите? Да, да, слышу. Расскажите, пожалуйста, как себя чувствуете после общения с духовной особой? Ну, вы знаете, плохо плохо себя чувствую. Голова, голова вообще очень болит. Но на самом деле я очень испугалась, вот если что так сильно поручался Павло настоятель? Так все было страшно на самом деле? Или просто это, ну, это, это действительно было похоже на драку? Или просто это была какая-то такая, он отобрал телефон и все? Как на самом деле было? Расскажите, как участник событий. Да, нет, это было ну, как, действительно похоже на небольшую, на, на небольшую, на небольшую драку. Все началось с того, что ну, я готовила, я готовила, я готовлю материал на тему материальной фото журнала корреспондента были на репутационном занятии в Печерской лавре, вот предварительно подошли к одному из церковных служителей у метрополии, ну я такой вот администрации, где, где раб, работает Владыка Павел, подошли, да. я представилась такая такая которая такой-то материал. Хочу взять комментарий на тему материальной церкви. Мне сказали, подождите, после трех и, и предоставили номер метрополии. Я села на лавочку. А, я села на лавочку, разговаривала по телефону. Вот, в это время из метрополии вышел Владыка Павел, подошел к своему Мерседесу С500. Это действительно его Мерседес мы бачили так, на экране? Ну, это не принципиально. Кто первый начал? Знаете, в драке всегда спрашивают, а кто первый начал? Вот. и я, я разговаривала по телефону, и Владыка Павел обернул, обратился ко мне. Эй, ты, что ты там наберешься? давай подходи сюда. И я подошла, я подошла к Мерседесу, представилась снова, представилась, сказала тему материала и, и хотела взять комментарий. Но, но уже вопросы я, вопросы я никакого не задавала, потому что Владыка Павел в грубой форме начал говорить о каком-то блуде и абортах господи. И он ничего не боится, он даже может записывать. И я наклонила голову, чтобы включить диктофон на своем айфоне. И в это время Владыка Павел начал выкручивать руки. Окей. И забрал, забрал диктофон. То есть, все-таки он первый. Хорошо, спасибо. Сейчас буквально через несколько секунд будем звонить самому Владыке Павлу. А пока бэкграунд, то, что называется, у журналистов, предварительная информация. Как история вопроса, по-русски по говоря, Владыка Павел впервые напал на журналиста Пятого канала еще в 2006 году. Когда журналистка Наталья Тугузова попыталась узнать его мнение о единой поместной церкви. А в результате осталось без камеры, микрофона и кассеты. Вернуть аппаратуру удалось только через милицию. Дальше, в 2011 году, журналисты канала 1 плюс 1 Украинская Правда. Решили выяснить, откуда Павла деньги на новый Мерседес, за это Владыка обозвал их невежными и душевно больными и пригрозил судом Божьим и светским одновременно, видимо. В этом году речь о суде пока не идет. А сейчас попробуем узнать у самого Владыки, как это все было на самом деле. Владыка Павел, митрополит Выжгородский и Чернобыльский, наместник киева печерской лавры. А, с нами на телефонной связи Владыка Павел. Здравствуйте. Расскажите, я пожалуйста, люблю. вы планируете простить журналистов или как-то собираетесь наказывать? Ну, и ну, вопрос я, тоже вам. Кто первый начал? Я, я вам скажу только одно. Если нормальный журналист, то есть телефон, по которому можно договориться о встрече. А не ходить шижить. Вокруг храма расспрашивать людей. Моими подъяками Денис. Если нужно Денис, то пускай она к нему обращается. Я не успел приехать домой, они уже снимают машину. У меня в дома. У меня в дома на моей территории, они подали, ходят камеры. Вы посмотрите, они выставили э, фотографии, как она смотрит в камеру и снимают ее, чтобы показать героям. Я спросил ее, женщина, вам что-то нужно? Первый вопрос, как вы читали, сегодня она вам сама сказала, где у вас деньги, почему вы то-то-то. Я не хочу с вами беседовать. Я не хочу на эти вопросы с вообще я журналистами, такими как вот эти две, не хочу называть своими именами, mm -hmm. приходят и начинают. Я с нормальными журналистами сегодня с вами я общаюсь, как нормальный человек. Я, я не хочу. Она включает видеокамеру свою, телефону, и мне прямо в губы. Разбила мне губы этой камеры. Я не сразу не мог понять, и я подбиваю ей руку, потому что свет в рот прямо в свой телефон, тот телефон не знаю куда девается, и в то время она садится ко мне в машину э, на переднюю место. Тогда мы ее вытаскивали всем миром. Uh -huh. Всем миром вытаскивали. За что я получил, укусила, не знаю, или ударила, поцарапала палец сегодня весь опухший палец и разбила ногу. У меня диабет, мало этого всего. Я вызвал милиции, не они вызывали, а я вызвал милицию. Я еще не успел прийти с трапезой, как уже в них в корреспонденте, еще если не разговаривал, уже висит статья, что вот это... Ведет войну против журналистов. А теперь ну да. спрашивается, вчера ночью вечером, когда не ночью, а 8 часов вечера, когда отец Виталий празднует свое 50-летие, вот это, извините, за такой слово, шалка, иначе не назовешь, она Существует фотографует через, через двери, она фотографует через двери, кто находится на этой Слушай, ну у журналистов работа такая. Вы скажите, пожалуйста, такую вещь, почему монахи это, Лавры, ну, и священнослужители. Это, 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 Подучи, можно я договорю? Мне, пожалуйста, я в своем доме имею право говорить, не говорить. Безусловно, но вы в том числе и публичная я персона. Вам, <с я <с к вам так... попаду сегодня на телеканал, на прям, чтобы я что захотел. Нет. Так нужно научиться. Мы, ну, ну, мы открыты пожалуйста. для всех. Пожалуйста, приходите. Вопрос вот какой: почему все-таки священнослужители используют так много дорогих вещей, а это же, в общем, очень интересует журналистов. Будьте вы, людьми, и у вас будут. А, а, то есть говорю, все, кто не ездит на за... вот эскалейдах и мерседесах из класса, все не люди, дорогой, правильно дорогой, я понимаю? Дорогой ведущий, я не спрашиваю, сколько вы берете за заказные статьи. Понял, Это все. все. Спасибо большое. Вер, х... вовы, храни, Поэтому ставьте себе вопрос вначале. Ок? Вы, окей, вас, окей. окей. Спасибо, спасибо вам большое, спасибо. хорошего вам дня. Дело ясное, что дело темное, слово против слова. Хотел запечатать историю прекрасной сатирической открыткой. Вчера в книжном магазине была украдена книга «Как жить по-христиански».